Сегодня вашему вниманию Ольга Башта представляет проект, который реализован, назовем это загородный жилой комплекс. Квартира порядка 150 квадратов, первый этаж, поэтому здесь терраса, но в зимнее время на террасу мы выходить не будем. Примечательность этого комплекса заключается в том, что, вернее, примечательность дизайна, привязки к этому комплексу, я так понимаю, заключается в том, что ты связала вот тему природы, внедрила ее, то есть если распахнуть окна, люди прямо на природе. Да, здесь было, во-первых, у нас такое большое совпадение с заказчиками, вышло, мне прям очень понравилось. Буквально без переделок первый же вариант дизайна был принят к разработке уже. Именно вот. Эко-тематика. Эко плюс минимализм. Угу. Так, ну давай сразу. Собственно говоря, сама зона прихожей как таковая отсутствует. В общем-то, это проходная зона, которая ведет в детскую, которая ведет в спальню родителей, санузлы и гостиная. Здесь организовали, кстати, столярку все равно сделали белую. Да? Вот акцентные дверные проемы, они все светлые. Да. Все стены, поскольку строение новое, обтянуты обоями под покраску. Да, да. Это тот самый серый цвет, который мы, в общем-то, везде встретим. Зона проходная выложена кафельной плиткой светлой. Ну и давай вот это организованное пространство. Все равно люди приходят, первым делом вешают одежду, ставят обувь. Да, здесь у нас получается зона прихожей, здесь шкаф для обуви. Ну, тут еще можно будет присесть, если вдруг обуваться сидя. Здесь получается еще вешалки. Для одежды и коммуникации мы предусмотрели встроенный шкаф с системой push, которая открывается. С этой стороны одежда, с этой стороны вот замаскировали все коммуникации. Да, все спрятали, чтобы ничего не было видно. Ну и без ручек, чтобы подчеркнуть лаконичность интерьера. Но благодаря белизне и отражающей поверхности шкаф под потолок, он еще больше расширяет пространство. Хотя пространства здесь много. Потолки достаточно высокие, порядка 3,30. Это уже вот в чистовой. Пойдем дальше. Вот это у нас зона телевизора. И вообще вся вот эта зона завязана на вот эту колонну. У нас получилось, что мне нужно было так все встроить, чтобы одновременно и колонну вписать и сделать зоны функциональными. Но это никуда не денешься. Это ригельная система, которая вот наложила свой отпечаток. Это как раз вот эти вот колонны, ригели, с которыми приходится играть во время интерьерного дизайнирования. И во время проектирования мы сразу обсудили, что все ригели, тут, ригели они всегда немножко на разной высоте, и колонны, потому что ширина тоже немного разная, все зашьем ровно, четко, правильно, чтобы не было никаких. То есть вывели нападений. Геометрию, да? Восхитительная стена, причем это настоящее дерево. Тут вот прям не стали это экономить. Орех, очень теплый, приятный материал, который хочется постоянно трогать и смотреть на него. Но это прекрасное обрамление для большого телевизора. Мебель сделали тоже летящую, свободную. Да, такую. Специально приподняли от пола. Все шкафчики здесь сделаны так, что их в принципе не видно, потому что ручек нет. То есть отказались практически от фурнитуры полностью, да? Специально, потому что нам нужно было сделать максимально лаконичный дизайн. Интересно решена зона комфорта. Расскажи, пожалуйста, потому что диван как бы немножечко углом выходит туда, но я думаю, это своего рода зонирование, да? Вот да, мы специально отделили диваном гостиную от проходной зоны, специально модульные матрасики положили. Это, не спинки от диванов, это настоящие модульные матрасики. Да. Такие же модульные матрасики будут потом на террасе. Вот. И создается зона вот как бы с маленьким столом, который выглядит как Дастархан в данном случае. Но этот стол очень похож на тот, который мы в дальнейшем увидим в кухне, да? Это одна коллекция. Пройдем чуть дальше. Батареи мы закрыли декоративными панелями. Это резко по металлу. А вообще изначально можно вопрос? То есть вот эти вот ниши, они были изначально по конструктиву или как-то вот под них что-то переделывали? Здесь стоит колонна, и в колонну, получается, по бокам от колонны все равно были углубления. Ага. Вот. Просто потом еще достроили немножко. Опять же выровняли геометрию, да. вывели единую поверхность, а поскольку там встали радиаторы, то их просто закрыли. Я, насколько знаю, это твой авторский эскиз. Да, это по авторскому эскизу вырезалось, красилось, ставилось именно в таком виде, оно было в проекте. Ну, это отражение тоже вот древесной тематики, да, такой? Да. Тоже серый цвет. Хотела уточнить. На самом деле попросила древесную тематику именно заказчица, потому что мы с ней перебирали узоры. Она сказала, что никаких мягких, цветочных
классических узоров не надо, давайте вот дерево. И оно у нас, да, действительно отлично вписалось. Под окном здесь керамогранит такой же, как в проходной зоне, но он с теплыми полами, потому что окна большие, ну, в квартире тепло. Очень тепло, да. За окном зима, а здесь очень комфортно, буквально как на загородном курорте. Зона кухни. Роскошная зона, большая, просторная, мне Да, кажется. она вписана она в едином пространстве с гостиной, но вот отделена перегородкой. Угловая кухня, о ней мы говорили сразу, что здесь будет большое пространство, угловое, со встроенной техникой. Тут посудомоечная машина, и мойка, варочная поверхность. В общем, все продумано, там холодильники. Ну, сама кухня, фасады, Тоже опять же, орех. теплые, Да, тоже орех, древесный. только немножко другого оттенка. Мгм. А это тот стол, который похож на, вот ты говорила, из одной коллекции. Ну, то есть это здесь и кухня, и столовая, и гостиная тоже, да? Вот я так думаю, я знаю, что в больших семьях всегда люди обитают здесь. Да, да, да. Но здесь очень притягательное пространство. Да, зона кухни решена замечательно с эргономической точки зрения, но еще и фарточная зона хорошо подсвечена. Хозяйка, я думаю, довольна. И серый цвет, на самом деле, он здесь абсолютно Он согревается абсолютно вот этим всем естественен, теплом. да, он растворяется. Но еще благодаря одной детали, которая занимает здесь, я бы сказала, центральное место. Витраж. На самом деле витраж сделали тоже по моему эскизу. Идея, опять же, была сделать витраж необычный. Поэтому решили выбрать вот такие пузыри. Витраж прекрасно просматривается из зоны гостиной, украшая тем самым то пространство, Да. и служит здесь декоративной частью. Да, и он, получается, как бы объединяет с собой обе зоны, плюс объединяет в цветовом смысле, потому что у нас здесь есть бледно-желтый, темно-желтый, янтарный. Это то, что подчеркивает ореховый цвет стен, вплоть до коричневого. И получается, он как бы является объединяющим для обеих комнат. Ну что ж, здесь, я думаю, надо пока чуть-чуть приостановиться. Идей здесь много. Не переключайтесь, буквально через 5 минут мы продолжим эту замечательную экскурсию. Продолжаем нашу экскурсию. Загородный почти дом. Вот у меня сложилось ощущение, правда, что это дом. На самом деле это загородный жилой комплекс, многоквартирный. Квартира достаточно просторная, порядка 150 квадратов, детская комната. Большая детская комната. Ну, детская условно весьма, потому что когда мне сказали, что у нас есть мальчик 14 лет, я и подумала, ну, маленький мальчик, ну, то есть, конечно, не совсем маленький. Ты представила себе мальчика вот из нашего с тобой детства, Да, да, мальчики-пионеры. мальчик, да, в шортиках. И изначально это была единственная комната, дизайн которой я переделывала. Потому что я не увидела сначала этого мальчика. Он совершенно уже взрослый молодой человек, поэтому мы переделали дизайн, сделали совершенно взрослую молодежную комнату. Но она прям, знаешь, не просто даже молодежная, а вот заходишь и сразу понятно. Серьезно? Стиль бруталити. Да, да. Здесь живет мужчина, молодой мужчина, и мама его так называет, что он у нас уже мужчина, и это действительно так. Вот, и получилось, что мы все переделали, поменяли вообще смысл комнаты, допустим, поставили большую кровать, поставили декоративные панели, тоже окрасили, опять же, в темно-серый цвет. То есть это вот такой вот как бы пещерная стена, что-то камни, вот такая вот, да, вот да, имитация. да. Вот. Также закрыли батареи панелями, но в данном случае вот жестко перфорировали их. Знаешь, у меня такое подозрение, что кровать могла бы стоять и посередине, но, по-моему, где-то вот мальчик захотел, чтобы у него еще все-таки тут чуть-чуть вот организовалось мягкое пространство. Да, здесь кровать сдвинули. И... Да, здесь будет стоять диванчик и большой шкаф. Здесь получается все продумано, центральные части с вешалками, боковые с полочками. Абсолютно отличным образом решено пространство. Мальчику хватит здесь хранить и сезонный гардероб, и какие-то свои личные вещи. Причем все это опять же вот упорядочено. Да, здесь вот полки. И все очень удобно с выдвижными ящиками заодно сразу. Вот. Ну, кстати, вот эта рабочая зона, она тоже говорит о том, что ребенка сразу приучают к порядку, магнитные полосы специально. Да, это на самом деле обычные полосы, покрытые магнитной краской, чтобы вот, вести записи какие-то ежедневные. Шкаф, тумба и стол составляют единое пространство, и получается ширина стола при этом стандартная, 60 сантиметров. Но у стола нет ноги опорной. Да. Я так понимаю, гордость твоя, да? Да, я прям очень люблю вот это, то, что я придумала. Здесь все продумано сразу изначально было так.
чтобы ребенок мог спокойно заниматься, хранить вещи. Здесь тем более можно поставить как раз вот яркие элементы. Ну вот как раз какого цвета он выберет диван, в дальнейшем уже появятся какие-то аксессуары. Мальчик, судя по всему, все-таки действительно со вкусом, взрослый. Гостевой санузел, дверь распахивается и так, ах, благодаря чему? Во-первых, кафель. Конечно же, кафель очень богатая фактура у него. При этом в цветовой гамме он повторяет всю цветовую гамму квартиры, то есть серый с теплым желтым оттенком. В общем-то, здесь все продумано настолько хорошо, насколько было возможно, потому что в этот санузел нам нужно было обязательно уместить стиральную машину и сушильный барабан. Это было очень важное условие. Унитаз сразу ставили консольный. И большое зеркало. Вот у него есть своя подсветка. И кафель еще больше заиграл. Да, да, мне тоже очень. Но здесь все инсталляции зашиты, причем эта стена, интересно, она вот с пола переходит плитка, поднимается наверх. Здесь зашили тоже все коммуникации, но мы увидим еще один санузел в спальне. Конечно. Но прежде чем мы туда попадем, мы еще и спальню увидим. Пойдемте в спальню. Вообще для спальни, честно сказать, мы очень-очень редко встречаем такой материал, хотя он не создает ощущения холодности. Ты Почему? про керамику. Про керамику, Да. очень неожиданно. Да, на самом деле это был мой выбор сделать керамику. Заказчица со мной была полностью солидарна, хотя наш прораб был против, и вообще многие говорили, как кафель в спальне, да вы что. Больше того, давай вот расшифруем, кафель-то это напольный. Да, дело в том, что это травертиновое тепло такое у кафеля, у фактуры кафеля, что оно не выглядит холодным. Комната, спальня не выглядит холодной, стена не выглядит каменной. Она выглядит мягкой и теплой, особенно по контрасту с темно-серыми стенами. Хотя это керамика, вот интересно. Да. А оглядываясь на террасное решение, да, я вот что-то похожее видела на Гоа. Во Вьетнаме есть такие решения. Тогда, когда выход в сад, ты распахнул, и ты вообще вот, ну, Да, как на будто ты... Кот-д'Азур тоже очень много интерьеров с керамикой на стенах. Но прежде чем мы зайдем в хозяйский санузел, казалось бы, ну, картина и картина, витраж и витраж. Но это же твоя тоже авторская задумка. Ну, хвастайся. Да, хорошо. Это ночник, на самом деле, он включается очень нежный. Эскиз разрабатывала тоже ты? Да, это по моему эскизу, опять же, все это сделали. В этой комнате все более смягченное, чем в остальных, несмотря на более такой брутальный темный цвет стен. Все остальное линия помягче, поплавнее. Здесь, опять же, под окном теплые полы, керамика, и стена переходит плавно в керамику пола и плавно уходит в туалет. Давай тоже плавно зайдем в санузел. Сразу оговоримся, здесь на самом деле туалет должен был быть там, где сейчас гардеробная, да? Ну, по плану, да. Было бы, конечно, здорово, если бы туалет был с выходом на, опять же, на природу, но решили здесь сделать все-таки гардеробную, потому что вентилируемое нужно было просмотреть. Да, с окном, вентилируемое помещение, и потом нам не нужен был большой второй санузел. Здесь душевая, здесь все по минимуму. То есть... Здесь вот этот вот минимализм скрывает в себе столько технических решений, которые вызывают восхищение. Я не вижу ни ванной, ни даже душбокса как такового, который мы обычно видим, традиционно с подиумом, с порожком. Здесь абсолютно новаторское техническое решение. Да, вот, кстати, прораб Виталий Горобченко, он идеально сделал здесь душевую, потому что она у нас вровень со всем полом квартиры. Здесь все технические детали скрыты настолько минимальны, что их просто не видно. И это так приятно. Установлен щелевой трап. Да. Я говорю о хай-тековских решениях. Кто бы что ни говорил, это отличное решение, которое опробировано на Западе, в Европе, которое работает. И это дает абсолютную гармонию. Да? Нету вот этих вот никаких порогов, нету никаких каких-то вот коммуникаций сложных. Очень довольна тем, как выполнили ремонт вот этого помещения. Это прям вот вообще не придраться. Ну что ж, сегодня мы с вами увидели замечательное решение пространства, которое может быть не только в загородном комплексе, но и в частном доме, и в любой другой квартире, потому что решение прекрасно адаптируется под любое пространство. Оль, спасибо тебе огромное. Спасибо и вам. И я хочу поблагодарить на самом деле ту команду, с которой мы работали. Это и прораб Виталий Горобченко,
И компания, выполнившая мебель, это Магмастер, они мне очень нравятся тем, что всегда выполняют четко и качественно. У меня никогда не возникает с ними проблем. Это самое большое достижение. Надо понимать, что от того, насколько профессиональна твоя команда, которая исполняет твои задумки, зависит конечный результат. А конечный результат вы сегодня видели.